Šie riski bez šaubām ir atbalsta paušana okupantu armijai, neusticamas informācijas pārraidīšana, tātad iespēja radīšana, ka Krievijas armija varētu ietilpt Latvijas bruņotajos spēkos, sakot mūsu армию, я vēlreiz uzsvērt, tas ir. Можно порассуждать о выявленном нарушении в словосочетании «наша армия», адресованном российской аудитории. Наша армия совершает военные преступления. Не армия планеты Альфа Центавра, а наша, граждан Российской Федерации, армия совершает военные преступления. По данным украинских властей, 40 тысяч военных преступлений с 24 февраля. Где тут можно найти глорификацию?